Ну так, Катюша, о боже, когда то меня приходят мои подружечки. А ты уже снимаешь? Да, Катюша, ты хотела подобрать своих? Вообще мне нравится блонд, но блонд, конечно, очень сильно обламывает волосы. И это частая проблема блонда. Потому что у меня вот передние прятки но я очень боюсь, на самом деле, полностью покраситься в блонд. И мне интересно, каково же я, как же я буду выглядеть такой блондиночкой. Хорошо, Друзья, можно давай заново переделаем? Блонд обламывает. Давай чудовый блонд для тебя мы подготовили. Секси-кошечка. Сядет. Видишь, у меня просто сама по себе большая голова. Ну, да. такая... должна быть умная. Капец большая, я же помню, у меня большая башка. Значит, разумная. <клышко> Это не точно. осталось все с пальцем. Ай, не суйте пальцы куда нибудь Так, тебе вариант. Ну, кстати, мне идет блонд, такая сразу. Кошечка. По <реш> тем париком сразу нужно ехать в Дубай. Або в Вірандо. Елебюрандо. <реш> Вырезать они хватают. Снимаем палит. Ну я поняла, что ты хотела так же себе в тёмном вытинку спробувати волосся, просто затемнить побільше. Ну да, хотела стать брюнеточкой. Может, так. попробуем такие цуперуку, так? Давай. И потом я хочу ещё тебе спробувати, таке карашечко. Цікаво. Боб боб карашечку. <реш> вона, як ти любиш, знаєш, от мені цікаво, як ти в не будеш виглядати. Так, так да. я уже поняла, притримаю. Поддержка — это главное в жизни. Ну, кстати, мне темно хорошо. Да, мы с тобой похожи. Вот на Уже не в Дубае, уже куда-то в Европу. Уже, да, светские беседы вести на Каннский фестиваль. так, кстати, очень-очень даже знаешь пристосоваться до тебе, очень интересно было. Только мочнило. Угу. Ярчик. Ну да, блонд яркий. Так, моя сонечка, я хочу тебе еще отдать руку ручной работы, чтобы ты немного відчула разницу. Ну и плюс, там такое фарбование, очень интересно, оно не все подходит. Но мы с тобой попробуем. Кстати... Кстати, мне очень даже неплохо. Офигеть. Сексуально. Очень даже. Сегодня сражаемся, еще купуем по руку. Купуем по руку. больше доверяла, чем тому блонде. В таком блонде нужно продавать недвижимость в Дубай. В таком цвете нужно продавать недвижимость в Украине. Ваш риэлтор на связи. Вообще, типа, можно еще перекидать про одел, типа, изменивать какие-то в Если свои волосы она в то можно выпускать несколько своих прядочек. Ну, мне, кстати, реально идет. Да. сразу какая-то спокойная, домашняя. Собака твоя домашняя набирает уже перу кукуру купила этот да, сразу набирает и хотят сразу увидеть меня в новом образе прикольно вообще не ожидала.